Jeg er redd for at jeg blir stor. Когда я подрасту, я бы хотела работать психологом. А почему? Потому что я люблю помогать людям и давать им мудрые советы. Я с моим другом Каталиной посоветовала, что бы было хорошо в школе, чтобы у нас автобус, который приходит, который проходит по каждой стации и ехал все дети в 8, и идет на школу. Чтобы этот виза был счастливым, я бы хотела быть премьером. И, наверное, бы хотела работать переводчиком. jeshtë, допустим, в разные страны и переводить языки. Mua më pëlqen shumë të bëhem avokate. Amke. Okay. Psosë. Aktore. Sepse më pëlqen shumë kër aktrojt e taj në televizor, për është do edhe kër këndoj. Ja këtë që rabote që djetëkim vrachom. Mien në gjele që këtë më ghalim bëhën gjele. Mua më, më pëlqen në këtëritin duha të, të bëhem doktoreshë. септен демојта се морит. Ке лечекте да милицијанијар болгон гелет, себеби милицијанијар тарч пи сак ќе да везме саат. Па не планирам да се можам мала, не сакам уште со мала треба да учам, да се вообразувам. Уште многу работа има за да се омажам, има време. Кој збарој у К сожалению, ја не хочу да выходам замош. Елено ve şey eğer evlenirsem de e, 23 22 yaşında evleniriz istiyorum. <laughs> Türk dili falan bulmadım öyle. Ben bir fikri aldı şöyle bir aldı sami şöyle de erti gogo. Edna.

îmi susțin că mi-am făcut nebebi așteptăs, scolepșic argi canalele bândai, osc argatăs da, soplim băuriți și gniu da Eu cred că visele se îndeplinesc atât pentru fete cât și pentru băieți egal. Nu contează să fii fată sau băiat, contează pur și simplu să înveți bine și să ai sănătate. Cred că băieți și fetele au aceleași posibilități ca să-și realizeze visele. Eu думаю, dacă Девочка и в сравнении с мальчиком, я думаю, они могут свои цели добиться одинаково. Потому что, я думаю, нет э, разницы между девочкой и мальчиком. Я думаю, что сложнее мальчикам ой, сложнее девочкам, потому что э, у девочек много э, забот, там, хлопот по дому, а у мальчиков, я думаю, что у них чуть-чуть заботы, э, они, ну, у них, может быть, будет лучше получаться, я так думаю. Па, я смыслам, дека на мчинята им е полезно. Все таки не, девочки сме малку построго, не построго не воспитуват родителей. Мислам, дека на мчинята им полезно. Я считаю, я думаю, что девочкам легче осуществлять мечты, чем мальчикам. Ну, наверное, потому что девочки красивее, им во всем легче поскольку мальчики во многом им помогают. Мне кажется, что и мальчикам, и девочкам одинаково осуществлять свои мечты, потому что у нас у всех одинаковые права. Я в финфата с реализец дуринца мои репеди ка боецей. Пентрка боецей с нитмой леночь,